Всем добрый день! Решила рассказать вам о печке Бахта или Бахта. Не знаю, как правильно ставить ударение. Пусть простят меня производители. Итак, эту печку мы купили в ноябре прошлого года, 19-го. И сейчас вот конец января. Она у нас благополучно функционирует. Что можно сказать о печке? Печка нас не разочаровала. И это самое главное. В общем-то, когда мы ее покупали, то отзывов в интернете было очень мало. И мы чисто интуитивно ее купили, потому что она нам понравилась внешне. И она, как пишет производитель, цельно литая, чугунная. То есть у нее нету сварочных швов там никаких, которые могут разойтись. Вот. И действительно, печка такая очень тяжелая, очень мощная, такая классная. Еще что мы хотели от печки, чтобы у нее была варочная панель. Вот варочная панель, она у нас есть. Варочная панель используется мной ежедневно. То есть я на этой печке и варю, и жарю, и парю, и тушу. Единственное, что нельзя испечь пироги. Можно только пожарить. Вот. Кофе вот сейчас у меня варится. Это такую специальную штуку я поставила, чтобы он более медленно там прогревался. Отличный кофе получается. Ну ладно, от кофе к печке. Что в этой печке? Все, что сказал производитель, все соответствует действительности. Есть несколько режимов горения. Они как бы зависят от того, какие открыть. Вот здесь вот есть такие поддувала, да, вот можно верхнее открыть. Если нужно, чтобы очень долго горело, то открываем только верхнее, и подача воздуха происходит сверху. В общем-то, горение происходит более медленно. Вот снизу есть такая же штука. То есть внутри вот есть такой, я не знаю, язык. Сейчас, наверное, видно будет. Там вот он, вот такая полутруба, да, об которую пламя ударяется, рассекается. Если его выдвигать или задвигать, то можно увеличивать тягу. То есть, если мы откроем, то тяга, соответственно, будет больше. А когда мы разжигаем, например, печку, если холодно, ветрено. Вот. Да, кстати, вот про эти штучки не сказала. Вот эта штучка-ручка такая. Вот, она прилагалась, шла в комплекте с печкой. То есть она холодная, да, лежит где-то рядом обычно. И вот таким образом раз, открывается, то есть не обожгешься. Или вот другой стороной такая есть тут. Вот можно передвигать эти заслонки. Или открывать и закрывать вот эту вот штуку. Вот такая вот печка. Что еще можно сказать? Нагревается она в зависимости от того, как вы хотите. Можно накидать полную печку дров, и тогда она быстро разогреется, естественно. Можно постепенно греть, медленно. Мы топим, в общем-то, отходами мебельного производства. Как говорится, что имеем, то и туда закидываем, да, то, что у нас есть. Но можно, иногда мы кладем еще дрова, такие большие, особенно если положить такое полено, которое вот диаметром почти с эту дверцу, то есть главное, чтобы туда пролезло, и открыть только верхнее поддувало, то вообще очень долго будет там тлеть, гореть все это. Вот, и долго будет сохраняться тепло. Когда уже все сгорит, то сама печка достаточно долго сохраняет тепло. Вот этот чугун прогревается и очень долго остывает. Единственным недостатком этой печи мы с мужем решили, что является вот это вот, сзади есть такая штука, задвижка, вот эта ручка,
Шейбер, да, по-моему, называется. То есть там задвижка такая, и когда можно ее полностью открыть, если сюда ручку подвинуть, или вот прикрытую держать, ну или когда уже все прогорит, совсем закрыть. Но вот когда совсем закрываешь, то оно все-таки не совсем закрывается. Там какая-то щель все-таки остается. И из трубы, через трубу, в общем-то, этот теплый воздух, ну, как бы быстрее, да, уходит через вот эту щелку. Ну, хотя, с другой стороны, может, это и хорошо, зато никто не угорит. То есть, вот такая вот печка Бахта. В общем и целом, мы довольны. Очень такие положительные эмоции от этой печки. Никаких нареканий к производителю нет. Про стекло, наверное, еще не сказала. Все-таки стекло и вообще вот эта вот фасадная панель, да, является красотой. Это же печь-камин. И, наверное, возникает вопрос, не коптится ли она. Ну, на самом деле, удивительно, но так устроены там воздушные потоки как-то идут, что пламя отсекается от дверцы. И, в общем-то, коптение происходит очень редко. Но если очень много дров там, например, положить. Но, что еще более удивительно, когда она закоптится, если даже ничего не делать, через некоторое время стекло само очищается. То есть под действием температуры сажа там как-то отваливается, сгорает, не знаю, куда девается. Вот. Но если все-таки получилось так, что стекло закоптилось, то пока она холодная, перед очередным розжигом, да, можно просто протереть губкой и все. То есть очень легко удаляется. Вот такие чудеса. Ну а если вы любите посидеть вечером возле камина, то Бахта супер. Отбрасывает великолепные тени. В общем, печкой мы довольны. С утра до вечера эксплуатируем. И советуем, если вы будете делать выбор, остановить его на печке Бахта.